тоже. И не надо к трубу прикладывать вот эту калориметрическую линейку. Я думаю, что если вы это учтете, это будет более объективное исследование. Спасибо за ответ. Спасибо. Спасибо, спасибо. Пожалуйста. Вопрос, вроде, плохая по поводу колориметрической Единственное, что надо сказать о том, что цветовая бамба, измеряемая в образцах, это несколько русско-режущая Вам надо система, которая называется LGB, Эта система, 256 тысяч цветов. Вам есть уже пробовать, надо выбрать промежутки без результата. Шестизначные, шестизначные цифры, обозначающие каждый цвет. И тогда уже может что-то получиться. Для того, чтобы эти цвета получать, я вчера показывал эту программу, она называется Color Graph. Нужно подавать источник цветов, стандартизированный, не кино а стандартизированный источник света на определенной части тела. И раньше у вас насчет этого. И тогда на одинаковом расстоянии они. И. тогда у вас уже будет стабильный результат. А так у вас это должно быть меняться. Вот, сейчас это освещение и расстояния от объекта. Вот и все. Да, я только начало исследования. Спасибо за вопросы. Спасибо большое. Спасибо. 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 Закону приглашается Леонтьев Павел.